Вот такая у нас река развилась. По лесу текет, по полям текет. Вот такая у нас весна. Ну вот, весна пришла к нам. И мы решили выйти в лес с собачкой. Порадоваться этой природе, этой красоте порадоваться. Речке порадоваться. Земле порадоваться, которая открылась. Я бежал куда-то, я спешил всегда. Призрачное счастье догонял, и мелькали даты, унося года, оставляя детство позади меня. Только памяти своей я не изменял. Я не неспроста в заповедные места. Мое детство босоногое навсегда осталось там. Я немало испытал, но любить не перестал те места, что душу трогают, заповедные места. Для рыбалки я купил такую сумочку, детскую сумочку. В жизни много черных, трудных дней. Вдруг прихватит сердце, хоть кричи, хоть плачь. И когда с бедой бороться все трудней, снова обращаюсь я к памяти моей. Неспроста заповедные места. Мое детство босоногое навсегда осталось там. Я немало испытал, но любить не перестал те места, что душу трогают, заповедные места. Неспроста заповедные места. Мое детство босоногое навсегда осталось там. Я немало испытал, но любить не перестал те места, что душу трогают, заповедные места. Заповедные места. Заповедные места. В лесу в это время, как всегда, сыро. Сразу под листьями вода проступает. Земля еще не оттаяла, сырость там. Ну, на маленьком участке попробуем поставить палаточку. Сейчас попробуем. Это обычный тент 3 на 4 метра. Я сейчас из нее поставлю неплохую палаточку. Сделаю.
Вот такая палаточка получилась, такой домик. Так, посмотрим ближе. Хорошо. Ну вот у нас такой домик получился. Вот такой домик. Классный. Вот такая палаточка из тента. У нас здесь есть разгрузочное кресло. Вот такое. Небольшое. Вот сейчас это будет вместо пола оно служить. Да? Получилась палатка и пол из гамака. Вот из гермомешка, большой гермомешок был, я его пополам разрезал и шил из него вот такую штучку небольшую, ведро, сделал из него ведро, чтобы воду носить до палатки, если река далеко или ручей. Посмотрим, как она работает. Вот такой у нас, вот такое ведерко получилось. Сейчас посмотрим, сможем ли мы его набрать. Вот это я набрал воды. Мешочек, а? Посмотрим, как она стоять будет у нас. Интересно. Интересно, как бы стоит воды, литров 15, наверное. Вот я пришел лямочки, а сам край загнул 2 раза и туда прошил внутрь вот такую же ленту киперную. Или как фал называется, не знаю, лента киперная. Вот так же прошил по кругу. Вот. Под эту вот так завернул 2 раза и прошил. И пришил вот такие лямочки. Посмотрим, как будет работать летом. Вроде бы как бы принес и как бы стоит вода. Нам воду всегда нужно для всяких технических нужд и хозяйственных нужд. Нормально в палаточке так. Палаточки тоже нормально.
Чай. Или пожрать, или чай сварим. Забыл, как это все дело делается. Вот он, красиво. Вот он, здорово. Ну что, палатка вот так, в принципе, и получается. Нормально. Палатка, пол. Правда, сейчас все сыро. Ну, пускай, ладно. О! Вот так. Вот так. Вот так. Хорошо. Главное, ветер нас не задувает. Река впереди видна. Классно. Отлично. Отличненько, отличненько. О. Вот крышечку не взял, крышечку забыл. Вот когда мы сделаем рассыпалось. Даже не так. Закрою. Всегда бывают такие вещи, что ложка забывается. Чай у нас уже закипел. Чай закипел. Надо его поставить. И не влазит еще сюда. Тепло в палатке. Да. Вид с палатки, конечно, классный. Вот булька лежит. Ага. А вот там речка текет. Ручей, разлившийся в реку. Даже не ожидал, что в палатке-то нормально будет. Под тентом. Обычный тент 3 на 4 метра, который я использую над костром. Вот. И пол сделанный из кресла. И пол сделанный из кресла. Вот он. Правда, еще как бы все еще в сыром варианте находится. Здесь у нас такая сырость, вот даже пол сырой весь. Вот, так что мы это потом перенесем палатку в другое место. Вон там наверху есть вентиляция, которую можно открыть. А сейчас не будем открывать, она нам не нужна. Вентиляция. Это, если будем в жаркую погоду спать. Вот, так что под тентом, как в палатке. Здорово. Чай у нас заварился, так что сейчас будем чай пить. Чай будем пить. Ой, класс. Сейчас немножко. Мы даже спальный мешок взяли. Не знаю, может переночуем, может спать ляжем, поспим днем. Посмотрим. Ветер на улице идет, вот теплый ветер. Вот мы переехали в другое место, перетащили. Там мы сидели. Там мы сидели, а потом уже...
Это я положил бревно, потому что ветер с этой стороны, чтоб не оттягивал вниз. Вот такой домик из тента-то. Вот здесь пол закрепил. Вот ветер вот дует. Так, что у нас внизу? Ну вот, снизу как получилось классно. Вот он домик наш. Почти без щели еще пол сделаем. Пока без пола будем. Вот пол потом поставим. Много воды брать не будем, нам много и не нужно. О, сейчас мы вот так это дело сделаем. О, палочку воткнем. Все. А здесь будем воду брать сколько угодно. Здорово. Вода здесь у меня. Кружкой забирай. И наливай. Холодненькая. Кресло подсохло. Сейчас мы его постелим. Место. Вот здесь у меня пришиты маленькие петельки, а вот здесь у меня есть резиночки. Я резиночку вставляю в петельку, вставляю палочку и все. И это у нас закреплено. Сейчас покажу крупным планом. Вот такой уголок. Вон там, видно, да? Вон там резиночка пришита. Вот, а вот тут маленькая такая веревочка, как петелька. Я резиночку, это вещь для тонких пальцев. Резиночку вставил в петельку, потом палочку и все, и держится. Вот пол такой у нас получается. А еще вот под это заходит. Вот здесь теперь это натянутое у меня. И теперь под это заходит, да? Можно даже что-нибудь. И здесь также. О, ветер дуть не будет. И все остальное дуть не будет. Угу. Вот так. Ну, здесь что-нибудь подсунуть, да? Ну ладно. Еще в процессе разработки. Но что-то получается из этого. Интересно. Вот так. Отлично. Ну вот и все. Мы устроились. Шиповника здесь море. Колется. Сейчас надо еще чай попить. Классно. Солнце прямо сюда светит. Впереди... Какие шиповник колючие, а? Впереди река. Текет. Вот так. Надо будем чай делать. Ну, наконец-то. Тепло. Хорошо стало. Елки-палки. Солнце греет. Речка текет. Ветер небольшой. Я здесь могу
и чай скипятить сейчас на примусе. Опять чай попьем. И поесть сварить. И вода рядом. Странно. И палатка работает. И пол есть. Вон пол. И спальник есть. Я об этом, наверное, мечтал. Мечтал всю зиму, мечтал. Чтобы можно было прийти, поставить палатку. Единственное сухое место нашел. Не знаю, почему оно сухое. Везде трава сырая, мох сырой, везде вода. Где я поставил первый раз палатку, солнце стало прогревать, и все, наверное, внизу замерзшее было, и все опять пошло, и опять все сыро было. А здесь почему-то сухой мох. Пятачок, наверное, сейчас скажу, может 5 на 3 метра пятачок сухой моха. А там везде опять по кругу вода, земля сырая. Ну, я поставил на этом месте. Вообще здорово. Я сейчас вам покажу, какой вид у меня с окна, с двери. Ну, вообще замечательно. Ну, вот это расслабление. Когда все сделал, мы же и поспим, наверное. Тепло. Я даже вентиляцию открыл. Сейчас покажу вам вентиляцию. Вентиляцию открыл. О! Вентиляция у меня там. Палочку вставил. Вот. Вентиляция, палочку вставил. Открыл ее. И жара, которая есть, она выходит через эту вентиляцию. А вот это у нас вид с окна. Ведро я поближе поставил, чтобы не выходить далеко, чтобы воду брать. Вот это вид с окна у нас. Ну-ка, подальше. Все. Все прелести жизни. Ветер дует с одной стороны, в палатке ветра нету. Вообще классно. Вон там вода, широченная вода текет. Вот это да. Угу. Ведерко привязал поближе сюда, чтобы можно было руку протянуть, взять воду и вскипятить чай, чтобы не идти по траве. Потому что сапоги я уже снял. Все, как классно. Собачка у меня лежит за палаточкой, на солнышке греется. Ей коврик не нужен, она на сухом месте лежит. А кругом вода. И там вода, и там вода. Вот это да. От улыбки хмурый день светлей, от улыбки в небе радуга проснется. Поделись улыбкою своей, и она к тебе не раз еще вернется. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки солнечной одной перестанет плакать самый грустный дождик. Добрый лес простится с тишиной и захлопает в зеленые ладоши. И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. От улыбки станет всем теплей, и слону, и даже маленькой улитке. Так пускай повсюду на земле будто лампочки включаются улыбки. И
И тогда наверняка вдруг запляшут облака, и кузнечик запиликает на скрипке. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки. С голубого ручейка начинается река, ну а дружба начинается с улыбки.